И участок, где баня, здесь тоже сейчас вскрываем, потому что здесь непрекращающаяся жижа постоянно по центральной части. Сейчас посмотрим, к дождевателю подбираемся. Вскроем, посмотрим. Ну да, вот вода сразу пошла. Скорее всего, соединение тоже беда. Так, сняли с трубки. Здесь дырка, здесь получается. И здесь тоже порвало. Это вот прям крайний напротив бани.